11 июля 2023 год. Сегодня афоризм, сентенция про алкоголь. Вернее, о его последствиях, о последствиях его употребления. Про похмелье, грубо говоря. Звучит так. Типичное похмелье — это когда на утро жить, в общем-то, можно, но стыдно. Написал осознанием дела 30 июня 2010 года. Вообще, у меня как-то мало, как для любителя спиртного, афоризма про алкоголь. Алкоголь — это зло, каких мало, причем всегда мало. Мужчины бывают пьющие, мало того, что пьющие. Иногда и алкоголь позволяет принять трезвое решение. Надо посмотреть, кстати. Может, и немало. Да, ну а на сегодня было. Типичное похмелье — это когда на утро жить, в общем-то, можно, но стыдно.